Друзья, приветствую вас на своем канале. А у меня, как всегда, новости. Друзья, я в составе команды с названием «Белая рысь» ездил с 21 по 23 июня участвовать в республиканском туристическом слете Белорусского товарищества инвалидов по зрению, который проходил в красочном месте, в таком замечательном, прекрасном месте. Туристическая база «Высокий берег». Было очень и очень интересно. Да, я по секрету скажу, что я впервые участвовал в турслете. И у меня, конечно, масса впечатлений, масса эмоций. И, конечно же, с большим удовольствием поучаствую в следующем году, если меня отберут. Вот. Ну, а в этом году моя роль в команде была участие в песне «У костра». Это была, конечно, задача областного управления нашего написать песню, чтобы была такая песня, мотивирующая на победу, на дружбу, на хорошие результаты. Ну и, конечно же, на сплочение команды. Вот. Я написал слова песни, и мы дружно с командой исполнили у костра эту песню. Ну, хочу продемонстрировать вам видео с этой песней. Ну, а вам, конечно же, уже, как обычно, как всегда, судить, что получилось. Спасибо за ваши комментарии, которые я жду от вас. Спасибо за ваши оценки моего канала. До новых встреч! Вот и опять турслет, вот и опять собрались. Снова и снова зовет нас вперед доблестный наш Белтис. Снова и снова зовет нас вперед доблестный наш Белтис. Вот и опять полоса, много препятствий на ней. Всем задача ясна, белая рысь веселей. Всем задача ясна, белая рысь веселей. Трасса трудная и длинна, мчится команда вперед. Воля к победе сильна, кубок на финише ждет. Воля к победе сильна, кубок на финише ждет. Он и одна, ты и я, доблестный наш Белтис. Мы как одна семья, дружба наш главный девиз. Мы как одна семья, дружба наш главный девиз. Мы как одна семья, дружба наш главный девиз. Маленькая дика, мы тебя видели. Давай, зайка, один номер, одну бумажку. Давай, разворачивай. Какая там цифра? Ты знаешь? Знаешь, цифру? Отлично! Сейчас вопросики вам зададим. Итак, вопрос для вас. Когда беззубый чувствует боль от зубов? Когда без зуба. Нет, когда у него это... Когда вы покусали, правильно! Супер! Так, еще один вопрос. Она ни одной глупости не сказала и не сделала, но между тем
слывет примером глупости. Кто она? Боря, ты что? Да. Вот прям эталон глупости. Хотя, Девочка, которая поехала на турслет. ладно, сдаетесь? Нет. Да. Ну, Тогда нет, или долго нет? задерживай. Хорошо, думаем. Она ни одной глупости не сделала и не сказала. А между тем слывет примером глупости. Кто она? Правда? Вы. Это пробка. Потому что глуп как пробка. Итак, приз, пожалуйста, нашей команде. Это была команда Беларусь. Аплодисменты. Спасибо.